ебать. Пало должно было. Ебать, ему вилку пробило. Давайте в обратку, что ли? Сейчас разъебется, весело будет. Ебать, стант. Ебать, колесо. Дай мне прокатиться, чего? Миша, сними лучше шлем, надо за ним бегать надо. Ебать, оно что-то на 50 кубов не особо похоже. Ебать. Я там. Хватит нас. Чё, там колесо десятка. Чё, ма? Вещи, блядь, не надо здесь. Идите отсюда или туда езжай. Здесь не надо. Сейчас въебется нахуй. Ебать.